День добрый, дорогие друзья, наши любители, почитатели, поклонники телепередачи на телеканале Евразия «Встречи у камина». Здравствуйте вам всем, и вас приветствует Федор Войченко. Здравствуйте, очень приятно. Очень приятно. Он впервые сегодня у нас в гостях. Он студент Орского колледжа искусств. Какого факультета? Да, все верно. Отделение хоровое дирижирование. Так. Одно из самых достаточно известных отделений по области и за ее пределами. Вот, очень хорошая подготовка происходит у нас благодаря нашим преподавателям. Вот, замечательное обучение. Ну, Федя, у тебя прямо сегодня такая уникальная возможность. Передача-то у нас новогодняя. У тебя возможность поздравить студентов, преподавателей, друзей с Новым годом. Конечно, ты поздравишь и песней, но воспользуйся случаем и... Ну что ж, пользуясь случаем, да, хочу передать огромный привет моим друзьям и близким, и также моим педагогам. И от всей души пожелать, наверное, самое главное, ну, конечно, это здоровье сейчас, в данный момент, и душевного равновесия, знаете, потому что когда в такое непростое время, если душа неспокойна и мечется, из-за этого все, наверное, и невзгоды наши происходят. Поэтому будьте счастливы, будьте спокойны, уверены в себе. И будете здоровы. Да, правильно правда. Говорят, паника – это половина болезни. Да, всех. Терпение, спокойствие – это половина выздоровления. Это первое. Это правда. А второе, вот в связи с тем, что сказал Федор, мне хочется добавить даже такую притчу. Паломник встретился с чумой и спросил: ты куда, чума, идешь? Она говорит: да в Багдад иду. Мне нужно забрать с собой 50 тысяч человек. По возвращению паломник спрашивает: чума, ты говорила, пришла забрать с собой 50 тысяч человек, а забрала 100. Остальные, говорит, 50 умерли от страха. Понимаете? Вот очень мудрая восточная притча о том, что сохранять бодрость духа, оптимизм, вот. Здоровье, оно приходит не всегда только от лекарств. Оно приходит и от душевного спокойствия, как вы сказали, да? И приходит от смеха, от любви и от хорошей песни. А вот какую песню вы нам подготовили сегодня? Ну что ж, давайте для начала я вам исполню замечательную песню, советскую классику, которую в свое время пел и Боярский дуэтом. Днем город как город, и люди как люди вокруг. Но вечер приходит, и все изменяется вдруг. На лица актеров кладет он таинственный грим. И Гамлет страдает, и снова поет Лоэнгрин. Ах, этот вечер, лукавый маг, одетый вечно в лиловый фрак. Погаснут свечи, уйдет любовь, но в этот вечер вернется вновь. Опять каравеллы привозят рабов и вино в ту гавань, что дремлет на дне океана давно. И вновь слышен голос бессмертной и гордой любви, что схожа с планетой, еще не открытой людьми. Ах, этот вечер, лукавый маг, одетый вечно в лиловый фрак. Погаснут свечи, уйдет любовь, но в этот вечер вернется вновь. Нельзя в этом мире прожить, не оставив следа. И вечер волшебник запомнит нас всех навсегда. И новые люди в далекой неведомой мгле. Когда нас не станет, нас будут играть на земле.
Ах, этот вечер лукавый маг, одетый вечно в лиловый фрак. Погаснут свечи, уйдет любовь, но в этот вечер вернется вновь. Погаснут свечи, уйдет любовь, но в этот вечер вернется вновь. Знаете, вот если вы смотрите эту передачу вечером, то позовите всех своих близких поближе к дивану, соберитесь и на самом деле скажите, как сильно вы их любите. Потому что, это же самое главное, верно? Ну, конечно. Можно и закусить что-нибудь. Такому хорошему, уютному вечеру у камина. Спасибо большое, Федор. А я хочу напомнить нашим телезрителям, ведь молодые ребята, и не только молодые, все, кто приходит к нам в гости и хотят исполнить что-то, они делают это вживую абсолютно. Да. Микрофонов нет, только легкое сопровождение на современном телефоне. Я сейчас маленький ЕГЭ по Новому году и с вами проведу. Я вам зачитаю указ, а вы мне подскажете, кто его написал. Этот указ был написан 15 декабря 1699 года. Поелика в России считают Новый год по-разному, с сего числа перестать дурить людям головы. И считать Новый год повсеместно с 1 января. А в знак доброго начинания и веселья поздравлять друг друга с Новым годом, желая в делах благополучия, а в семье благоденствия. В честь Нового года учинять украшения из елей, детей забавлять, на санках катать с гор, а взрослым людям пьянство и мордобой не учинять, на то и других дней хватает. И подпись. Кто это написал? Ну, слушайте, наверное, скорее всего, это был Петр Первый. Совершенно верно. Такой указ про мордобой мог составить только лично Петр Первый. Вот поэтому с этого даты, с 1699 года в России появился свой Новый год. А вот интересно, такой вопрос у меня. Может быть, вы знаете даже, кто написал песню «В лесу родилась елочка»? Ох, вы, конечно, спросили. Да, как студентам из училища, ЕГЭ, на Новый год в лесу родилась елочка. Никогда не задумывался о авторстве песни. А сколько лет этой песни? Вот примерно. Вот Мне кажется, она советских времен. Нет. Гораздо позже. Вот, Федя, тебе домашнее задание. Я скажу, сколько песни лет, 115. Так. А ты найдешь ее автора. Надо будет действительно их вспомнить и помянуть добрым словом людей, которые на целое поколение, на 20 век, 19 век, считай, 21 век, создали нам самую любимую песню. В лесу родилась елочка. Подсказывать не буду. Все знают, стишки читал дома на табуреточке новогодние? Было дело, конечно. С табуреточки прям? Да. Прям в каких костюмах тебя наряжали? У меня был с детства костюм остался. Это еще он от моего старшего брата был. Вот он уже выпускался и в садике я в нем ходил. У меня был костюм черный с плащом. Это был костюм Бэтмена. Модный в то время. Да. Это мы там все в ежике до задней снежинки наряжались. А вы уже в Бэтмена, да? Интересно, а сейчас, если бы набросить этот костюм, было бы реально? Я думаю, маловато. Это был бы его последняя примерка его в моей жизни была бы, да. Это больше жизнь. Это тоже еще одно домашнее задание. Вот. Следующая встреча, ты уже подкованный, с лесу родилась елочка, в костюме Бэтмена. Вот и будет у нас настоящий Новый год. Я вот эти все вещи отражаю в своих сборниках. Я сама зимняя, день рождения у меня, к сожалению, 1 января. Почти рядом с моим, кстати, да. Козерог, что ли, тоже?
С ума сойти. Одни козероги прямо вот здесь кто. А какого, значит, ты сказал? 12 января у тебя. То это чистый козерог. Это ну, кстати, удивительные что знаменательно, люди. У меня с моей мамой день рождения в один день. В один день, да? Да. Ну, это мама Совпало. сама себе. Ну, подарок, да. Мама сама себе сделала подарок. Подарок в твоем лице. Да. Вот, ты арчанин, ты здесь, да, ты это коренной самое. арчанин. И вот кем ты планируешь стать по профессии? Вот, что хочешь, чем жизнь свою связать? Ну, слушайте, музыка, наверное, это, безусловно, будет самое главное, что будет по жизни на меня вести. Знаете, сейчас очень трудно, правда, определиться, но я думаю, что вот эта музыкальная сфера, и, наверное, в любых видах. Ну, вот мой совет чисто, да, как педагога, может быть, тоже. Я всегда говорила, что надо еще приобретать какую-то профессию. Мало ли что в жизни бывает. Завтра закончилась вот такая наша концертная жизнь. Нужна еще одна профессия. Поэтому она всегда может пригодиться. Вот просто пригодиться. Вы знаете, вот я закончила наш пединститут в свое время, факультет иностранных языков. Переводчик, преподаватель немецкого языка. Ну, лежит себе и лежит, я занимаюсь другой деятельностью. А вдруг... Ну и еще, конечно, ты сейчас нам еще же какую-то песню вспомнишь, да? Подготовил какую песню? Замечательная песня Абдулова «12 дней». Вот, очень хорошая, душевная песня. Так сказать, под стать нашей нынешней обстановке. Сейчас поймете позже почему. Хорошо. Давай слушаем еще одну песню, которая называется «12 дней». Федор Войченко. С 1 по 13 нашего января сами собой набираются старые номера. Сняли иллюминации, но не зажгли свечей. С 1 по 13 старых ищу друзей, словно 12 месяцев. Эти 12 дней, наверно, что-то сменится в жизни твоей и моей. Наверно, что-то сменится в эти 12 дней. Я закопал шампанское под снегопад в саду. Выйду с тобой с опаскою, вдруг его не найду. Нас обвенчает наскоро под снегопад в метель. С 1 по 13 и навсегда теперь, словно 12 месяцев. Эти 12 дней, наверно, что-то сменится в жизни твоей и моей. Наверно, что-то сменится в эти 12 дней. Ну что ж, дорогие друзья, мы познакомились с еще одним участником нашей передачи, студентом Орского колледжа искусств Федором Войченко. Мы ему благодарны, озадачили его домашним заданием. И прекрасный его голос, по-моему, бас-баритон, да? Да, все верно. Он нам подарит еще много песен, а мы с вами ему закажем с таким голосом, басистом, да, народные песни. Народные. Типа, знаешь, вдоль да по питерской, да? Поехали. Всего доброго, дорогие друзья. Спасибо До свидания. вам. До свидания.